Вадим? Все хорошо. Все хорошо. Все прекрасно. Ну что, могу сказать, что по стрелковым навыкам действительно как бы более-менее все нормально. Есть, конечно, пару вопросов, над которыми нужно работать, но смотрю, э, физическое самочувствие немножко... Не, <связывается> не, <Нет>, прекрасно. <связывается> Я вижу, как прекрасно. Э, это хороший повод поговорить о том, что для того, чтобы нормально, качественно воевать, необходимо не только хорошо стрелять, и обладать какими-то еще дополнительными навыками. Но один из ключевых составляющих успеха является хорошая физическая форма. Ну что, Вадим, вот мы немножко как бы поработали в тире да. э, и физические упражнения, комплексные физические упражнения, которые мы там отрабатывали, они немножко показали, что все-таки э, физическая подготовка оставляет желать лучшего. Я долики. Да, и годы проведенные сидящей работы, они дают о себе знать. Э, поэтому нам необходимо чуть-чуть поднять э, общую физическую подготовку скажем так, конкретно твоего организма в mm -hmm. данном случае, да, до приемлемого уровня. Что мы можем считать э, приемлемым уровнем? Mm -hmm. В силу того, что тяготы армейской службы, они э, таковы, что не предполагают, мы не можем подготовиться к чему-то конкретному. Mm -hmm. То есть нам нужно, так скажем, только бегать. Вот Нам нужно бегать много и долго, нет, такого нет. Или нам нужно подтягиваться, или нам нужно только отжиматься. Нам нужно и бегать, нам нужно и подтягиваться, нам нужно и отжиматься. Э -э, более того, э -э, если вы будете выполнять достаточно, достаточно активно какие-то воинские обязанности и будете служить в серьезном боевом подразделении, то вы будете сталкиваться с тем, что вам нужно будет постоянно падать, прыгать, переносить что-то, ящики, возможно даже перетаскивать раненых товарищей и помогать в этом. И, соответственно, мы должны подготовить свое тело к тому, что оно должно адекватно, нормально реагировать на все эти нагрузки и более того, что в дело в какую-то физическую работу вы не должны сильно уставать, а дальше должны продолжать работать, потому что что будет за углом, к сожалению, об этом никто не знает поэтому мы должны готовиться к неизвестности но конечно без фанатизма для того чтобы было проще организовать систему физической подготовки давайте разделим наше тело скажем так на несколько сегментов и, и который будет проще тренировать а затем уже в конечной фазе соединим всю эту тренировку в единое хорошо. упражнение хорошо какие условные сегменты у нас есть угу. это верхний плечевой пояс это корпус бедра угу. ноги и руки то есть это те части, которые мы, скажем, можем отдельно тренировать какими-то узконаправленными упражнениями, а затем э, все вместе это должно работать слаженно, скоординированно и в конечном итоге как бы э, на один результат. Также хотел заметить, что отдельно необходимо тренировать сердечно-сосудистую систему. Почему? Потому что сердечно-сосудистая система ⁇ это очень важный элемент э, общей физической подготовки. Если, скажем так, у вас достаточно хорошие мышцы, сухожилия, суставы, но сердце не способно поддерживать это все в работоспособном состоянии, то есть оно не способно с достаточной интенсивностью, с достаточной скоростью во время нагрузки подносить туда питательные вещества, кислород и соответственно соответственно оттуда выводить э, продукты жизнедеятельности, то вы не сможете сделать э, работу в достаточно интенсивном режиме, что, собственно говоря, и предполагает служба в армии. Итак, начнем с разминки. Для разминки э, я предлагаю сделать простое упражнение. Вообще все упражнения, которые мы, будем сегодня, которые мы будем сегодня отрабатывать, они будут носить достаточно простой характер. Почему? Потому что в первую очередь цель, которую мы преследуем, это то, чтобы э, как вы, так и другие люди могли выполнять их в спокойно в каком-то... Э, ну, себе в себя дома, например. Да, у себя дома, например, да, на какой-то спортивной площадке. Mm -hmm. То есть рядом есть школы. Вышли на площадку, там сделали этот какой-то комплекс, да, посвятили ему там 15, 20, 30 минут. Это немного времени, но при этом вы уже потренировались mm -hmm. и, возможно, даже интенсивно. И этого будет хватать, если люди будут хотя бы вот этот комплекс или те упражнения делать, которые мы предлагаем. Как минимум, скажем так, три. раза в неділю, то це вже буде достаточно для того, щоб себе чувствовать достаточно добре, да, і держать себе в формі. Отже, розминка. З чого потрібно починати? Для разминки я предлагаю простое упражнение, которое в общем разогреет весь наш организм. Значит, ноги ставим на ширине плеч, угу. ноги ставим на ширине плеч, руки свободно вдоль тела, так. опущены, и начинаем, как бы, прыгать в стороны, и одновременно с прыжком мы поднимаем руки вверх, угу. сводим их вот так вверху где-то так, скажем, сводим. Потом, опять же, внизу с прыжком, прыжком ставим ноги опять на ширину плеч и руки опускаем вниз. Не надо там хлопать себя по бедрам, где-то просто мы опускаем руки и затем мы повторяем этот цикл. Вот, исходное положение. Да. Руки вниз. Да. Вот конечное положение. Так. Мы не знаете, я так и вижу в американских фильмах. Ну как, впечатление? Ну добрый, я прям зигрываюсь. Почему я рекомендую этот комплекс? Да, действительно, я его часто показывают в американских фильмах, и его используют солдаты в американской армии, в своей угу. службе. Почему? Потому что здесь мы одновременно разогреваем плечевой пояс, здесь мы одновременно разогреваем бедра, и здесь мы работаем на суставы стопы угу. И, соответственно, как бы практически полностью мы разогреваем как крупные, так и какие-то мелкие группы мышц и суставы и подготавливаем их к последующей работе. Угу. Понятно, да? Простое упражнение, выполнение которого, скажем так, по времени на протяжении минуты-двух. А даже его можно как и отдельно выполнять как комплекс, там делать несколько подходов по 3, скажем, минуты. 3 минуты работы, минута отдых, 3 минуты работы. Это уже будет достаточно хорошая нагрузка, которая, опять же, видите немножко... Да, она так... Запыхались, да? Это работает на подготовку и повышение выносливости сердечно-сосудистой mm -hmm. системы. Также, кроме общей разминки, которую мы только что сделали, необходимо размять немножко маленькие суставы, маленькие э, мышцы, которые локальные. у нас есть, да, локальные такие, да. Э, в первую очередь, что необходимо размять? Это суставы. Вот здесь кисть, да, э, пальцы, возможно, немножко разогреть, да. Вы представьте себе, что что-то случится, какая-то маленькая травма из-за того, что вы где-то где-то не размялись. Э, то есть это может вас откинуть достаточно далеко. Да. Э, понятно, что в армейской службе вы не знаете, когда вы будете там выполнять какую-то активность и это может случиться в любой момент, и у вас не будет возможности там размяться или что-то такое. Да. Но для этого мы и готовим свое тело. И чем выше будет ваш уровень подготовки, тем большую работу мышцы, скажем так, могут выполнять с самого начала. Угу. Так, ну вот мы размялись, подготовили к себя к основным упражнениям. Давайте теперь уже говорить о том, что необходимо делать как основной комплекс. Угу. Как мы уже говорили, мы поделили свое тело на несколько сегментов. И один из основных сегментов это верхний плечевой пояс. Хотел бы сказать особенно, что э, необходимо делать особый упор на э, тренировку плеч. Почему? Потому что это, скажем так, достаточно небольшие мышцы в организме, но этот сустав и эти мышцы тяжело очень переоценить. Очень много работы, которую мы делаем, особенно руками, мы делаем с помощью этих мышц. Даже если мы что-то не замечаем, там, просто где-то что-то взяли, поднесли, там, подняли, либо, там, скинули, это все равно работают эти мышцы. И, опять же, если они будут недостаточно подготовлены, либо они получат какую-то травму в результате деятельности, то это, опять же, автоматически скажется и достаточно серьезно на всю нашу активность. Одно из основных упражнений, которое тренируют как плечи, так и мышцы рук, является отжиманием. Угу. Как выполняется правильная техника выполнения отжиманий. Мы ложимся полностью на пол. Я буду демонстрировать сразу, да? Так. Мы ложимся полностью на пол. Руки, руки выпрямлены. Корпус стараемся сохранять ровно. Одни из основных ошибок, которые здесь встречаются, это когда мы поднимаем таз слишком высоко, либо наоборот опускаем его, и, соответственно, как бы это ведет к ну, правильной технике выполнения да? отжиманий. Грудью стараемся касаться пола, встаем. Раз, два. Раз, два. Понятно, да? Да. Ну что, давайте теперь вы продемонстрируете. Так. Да, я немножко вас уже потренирую. Хорошо, принимаем упор лежа. Так. Ручки, да, где-то на ширине плеч можно чуть-чуть уже, для того, чтобы не слишком нагрузку не усиливать. Ножки тоже нормально стоят, корпус стараемся ровно держать и опускаемся до касания пола, скажем так. Вот ладошка у меня от пола, вот касаемся, опускаемся, встаем. Три. Мы поджимались. Следующее упражнение, которое мы будем делать, это упражнение, направленное на мышцы плечей. Угу. Плечи, как мы уже говорили, являются одним из самых нагруженных в организме. И необходимо делать на них также более изолированные упражнения. В качестве такого комплекса я предлагаю упражнение с гирей, либо с гантелей. Да? Вот у нас есть гантелька. Возьмем для простоты одну гантелю. Значит, какое предлагаю упражнение? Вес, опять же, может варьировать. Каждый может варьировать в зависимости от своего уровня подготовки. Но я рекомендую начинать с низкого веса для того, чтобы, во-первых, немножко размяться, во-вторых, потом его можно увеличить. Да. И для того, чтобы не слишком травмировать мышцу, если, скажем так, вы длительный срок не занимались такими так, такого рода упражнениями. Упражнение на самом деле достаточно простое. Становимся перед гантелей ноги находятся ноги становятся на ширине плеч вот она лежит перед нами и мы начинаем постепенно ее поднимать над головой как это выглядит то есть мы наклоняемся поднимаем ее и выбрасываем поставили опять поменяли руку выбросили поставили опять поменяли руку выбросили чем хорошее это упражнение? Здесь, опять же, мы задействуем достаточно большое количество мышц тела, и мы работаем комплексно. Мы не работаем изолированно только на какую-то группу мышц. Почему? Потому что, ну, скажем так, на войне у нас нет таких-то ну, так. изолированных упражнений, когда мы только ну, на бицепс делаем да, мышцы. Мы, мы уже говорили, перебил, что, что мы готовимся ко всему. И, соответственно, здесь мы имитируем подъем какого-то предмета с земли. И тем самым еще дополнительно нагружаем здесь плечо. Понятно, да? То есть вот мы взяли, поменяли, подняли. Поменяли, подняли, поменяли. Ну, я рекомендую попробовать. Да. Я уже показал. Напоминаю, ноги на ширине плеч, к ноги на ширине плеч и наклоняемся. Единственный здесь маленький момент, значит, мы, когда сгибаемся, мы не прогибаем, не, не сутулим спину, да, мы садимся, и спину выпрямляем, как бы ее прогибаем. Ну, то есть, заревнуем спину ее. Про прогнули, подняли, положили. Потому что, если мы будем сутулить спину, то это может привести к травмам. Вторую ручку, для того, чтобы она не болталась, мы можем держать ее вот здесь, да. И стараемся даже выбрасывать. Здесь а -а -а. больше не должно плечо. Вот выбрасываем ногами, хоп, выбросили. Ногами. Попробуй вот и ногами вот. Больше, да? То есть, встал и ногами встаешь интенсивнее ногами, и оно получается сама э -э, гантеля как бы вылетает. Понятно, да? Да. Ну как, чувствуется нагрузочка чуть-чуть на плечики? Ну, я чувствую, да, что я согреваюсь так. Да. Ну, это у нас э -э, гантель 12 килограмм. То есть видишь, что она, в принципе, не э, большая, не тяжелая. Да? То есть реально, как мы и говорили, 15-20 килограмм ⁇ это нормальный вес, который можно заниматься, скажем, 10-15-20 раз в зависимости от начального уровня подготовки. Угу. Ну, уже хватит, а то у нас есть и другие упражнения. Следующее упражнение, опять же, для развития мышц верхнего плечевого пояса, потому что это достаточно важная группа мышц, я предлагаю работать э, с блином. Uh -huh. От штанги Опять же, это может быть либо блин от штанги Либо какое-то другое, похожее по форме И по весу По весу предмет, который у вас есть дома И который uh -huh. доступен для вас Для этого вот у нас есть Скажем, два блина Один 5 килограмм, другой 15 килограмм. Давай. Я покажу на более легком Мы можем его взять И выбрасывать от груди Вверх Влево, вправо при том это мы можем варьировать как угодно. Да? То есть можем влево, вправо, влево, вправо, влево, вправо, либо опять, либо только вперед, либо влево, вперед, вправо. Можем добавлять сюда еще подъем вверх. Э, вариации миллион, все они будут работать на развитие мышц верхнего плечевого пояса, э, для того, чтобы они были готовы для, раз, для различного рода нагрузок под различными углами. Э, потому что развиваются какие-то пучки, какие-то сухожилия, которые э, достаточно большое количество здесь, и которые работают под различными углами в зависимости от того, как вы там поднимаете тот или иной груз. Хорошо? Вот я рекомендую попробовать маленьким весом, а потом попробуем большим весом. И сколько раз ее потребно так работать? Значит, опять же, в зависимости от уровня подготовки, здесь не, это, не, это не силовое упражнение, здесь не надо делать там на один-два раза, там, как мы штангу жмем, там, легли, скажем так, приседаем, либо жмем штангу, там, один-два-три раза выжали, там, 150-200 килограмм. Это упражнение на развитие большей выносливости поэтому его нужно делать, скажем так, вы можете поставить там 30 секунд работы, 15 секунд отдыха. 30 секунд работы, 15 секунд отдыха. И так, скажем так, 3, 4, 5 там, повторений, да, в зависимости от того, какой уровень подготовки у вас есть. И затем вы можете увеличить вес. Можете варьировать как бы вот это выбрасывание под различными углами. Да. Можем по кругу, работать по кругу, да? По кругу, да? О, так, дорожи. Сикавиша, так. Ну, а там язик пропросил, я, я чувствую. То есть задача в чем? Проработать мышцы под различными углами. Uh -huh. Почему? Потому что в таком случае мы развиваем комплексно э, целую группу, э, а не изолированно там какой-то пучок. Который у нас будет, да, хорошо развит, но когда нам нужно будет что-то рвануть там под каким-то углом, э, если нам если необходимо будет что-то или ящик перенести, или вытащить раненого товарища, то наши мышцы не смогут выдержать, и мы получим травму. Потому что у нас не всегда будет возможность хорошо размяться и подготовить себя, соответственно, как бы, к э, предстоящей нагрузке. Э, ну вот ты поработал с блином э, 5 килограмм, давайте теперь поработаем с блином 15 килограмм. Да? То же самое. Вперед, вправо, влево, вперед. Вправо, влево, вперед, вверх, вращение, в обратную сторону. Пожалуйста. Дякую. О, ну цвечувается уже меньше. Здесь нет большого смысла брать там блин 25-30 или сколько там килограмм, э -э, если у вас есть такой. Здесь смысл в том, что надо делать много и более-менее соблюдать технику. Но опять же, не забываем разминаться перед этим упражнением, если найдет первое Ну что? О класс! Это уже чуть-чуть другое, да? То же самое можно делать с гантелей, то же самое можно делать с гирей. То есть вы берете ее и также работаете в зависимости от того, что у вас есть ну, в наличии как бы у вас дома, либо если вы где-то в спортзале занимаетесь. Другу частину програми Курс воїна про фізичну підготовку бійця. Дивіться вже завтра. Ми покажемо вам ще більше вправ, які допоможуть тримати себе у хорошій фізичній формі, витрачаючи лише півгодини на день. Тож завтра програма Курс Воїна о 18.30.